У нас сегодня тепло на улице. Минус 22, по-моему. Бусинка легла отдыхать. Мама Буся наша. Шантар наш тут сидит. Но Шантар сейчас меня заметит. И Бусинка валяется. Ой, ой. Все заметили, что я тут подошла и снимаю их с окна. Шантар, ну сколько можно, Шантик? Ну что ты ревнуешь? Вот, да? Поговори со мной, поговори, мой Шантик, красавчик, Шантик-фантик. И что ты свою лапку показываешь? Что она у тебя болит? Что она у тебя болит? Ну так ты ж сам виноват. Да, Шантар сам виноват. Шантар сам драться лез. Да? Ты сам лез? Вот смотри, что делает. Ай ты говнюк, ой ты говнюк, Шантар. Мама Буся, ой, какие телячьи нежности.